Хвича Кварацхелия в числе 30 лучших футболистов мира во второй раз в истории. И здесь я сейчас вам расскажу вообще, каковы шансы его выиграть, эту награду, что такое золотой мяч, как определяется победитель. И в этот раз скажу не погнали, а полетели вместе. Буквально 30 минут в полете. Надеюсь, что шум двигателя этого маленького, но комфортабельного самолета не будет мешать. Решил заснять такой необычный выпуск, потому что, ну, во-первых, это красиво. Посмотрите за окно. Я думаю, многие мечтают о таких полетах. Мне посчастливилось уже не в первый раз так лететь. В Кутаиси месте, а есть еще на Тахтаре месте. Ванила Скай. Это не рекламная интеграция, но я вам реально советую. Это очень круто. И, ну, кроме футбола же должно быть что-то в наших выпусках, а на фоне такого вообще пейзажа потрясающего грузинского, сейчас еще горы будут, вы еще больше кайфанете, я вам буду рассказывать про золотой мяч, на который в очередной раз претендует Хвича Кварацхелия, который он может взять. Ну, давайте начнем, знаете, так, без каких-то купюр, давайте начнем с фактов, с основных, что нужно знать вообще про золотой мяч, что это такое за награда и почему она важна. Награда эта существует уже с 1956 года, и грузинские футболисты претендовали на нее ранее, но помимо Хвичи Кварацхелии, который в 2023 году вполне мог ее получить, он занял в итоге 17 место, тогда выиграл, кстати, Лионель Месси. Грузинские футболисты в свой триумфальный год, 1981, когда Динамо Тбилиси, как вы помните, выиграла Кубок Кубков, тоже были в топе, в голосовании. И самое высокое было 7-е место. Вот видите, сразу 3 грузинских футболиста. Здесь был еще Олег Блохин на 5-м месте, Александр Чевадзе, Давид Кипиани и Ромас Шенгелия. Вот сразу 4 советских футболиста и сразу 3 грузинских. Долгое время это было единственным достижением грузинского футбола в голосовании. Но это было до появления Хвичи Кварацхелия. Хвича впервые принял участие, вернее как, впервые Хвичу номинировали на эту награду в 2023 году. Конечно, там конкуренты были сумасшедшие, посмотрите вообще на эти фамилии, но достойно он держался. Я напомню, что это был первый сезон Хвичи вообще в таком большом европейском футболе. Его дебют в Лиге чемпионов, он стал лучшим молодым игроком турнира. С Наполи дошли до 1/4 финала, там было драматичное поражение от Милана. В чемпионате Италии взяли скудетто впервые за долгое время. Ну, наверное, может быть, со сборной не все получилось, но отметим, что тогда, в общем-то, больших турниров в том сезоне не было. Что важно знать вообще про определение победителей, как оно происходит и как оно происходило раньше. Раньше было, знаете, ну так, ограниченное количество журналистов голосовало, я точно цифру вам тут не назову, ну, от 25 до 50 человек примерно это все были журналисты. Вообще France Football — это французский журнал, если кто вдруг не знает, и они придумали, что а почему бы журналистам, которые смотрят футбол регулярно, почему бы им не выбирать лучшего футболиста. И вот с 1956 года начали этим заниматься, и, в общем-то, хорошо это все заходило, всегда было очень много обсуждений, всегда выбирали топ-5 футболистов. И вот исходя из этого топ-5, первое место это 6 очков, второе 4, потом 3, 2 и 1. И вот составляли общий такой рейтинг, и кто сколько очков в нем набирал. Потом уже с развитием технологий, с развитием соцсетей, это больше превратилось в шоу. Если вы знаете, в начале 2000-х FIFA подключилась к организации, наверное, поняли, что на этом можно заработать, и какое-то время FIFA проводил совместно с журналом эту церемонию, и там уже участвовали в голосовании тренеры и капитаны. Ну, участвовало людей все больше и больше, там вот если взять уже середину 2000-х, ну, 2010-е годы, давайте скажем так, там было больше 100 голосующих, представляете, то есть были журналисты из самых разных стран, тренеры и капитаны, повторюсь. Ну, а потом уже в 2022 году немного, скажем так, откинули назад, решили, что не все должны голосовать, и вот сейчас голосуют представители 100 лучших стран из рейтинга FIFA. Ну и здесь надо понимать, как выглядит этот рейтинг. Вот давайте посмотрим, если верхнюю часть рейтинга мы с вами прекрасно знаем, ну или представляем, кто там находится. Давайте посмотрим нижние 50 стран, вот с 50 по 100. Как видите, здесь много африканских команд, и
рассказ. Так вот, представители всех этих стран голосуют, выбирают топ-5 футболистов. И вот здесь важно понимать, что мы сейчас не говорим про какой-то абсолют, что Хвича, он самый лучший по всем показателям, он самый лучший в мире, и его как-то недооценили. Здесь все просто. Человеческий фактор играет роль. Ну, то есть, условно, представьте где-нибудь в Джибути, в Гамбии или, не знаю, в Сьерра-Леоне или в Камеруне. Ну, конечно, они смотрят европейский футбол. Ну, очевидно, как говорится, никакого расизма. Ну, наверняка они отдадут предпочтение тому же Дембеле, который сейчас один из фаворитов. И даже как бы круто не играл Хвича Кварацхелия, когда 9 кандидатов из твоей команды, команда, которая выиграла фактически все, и нету турниров сборных в этом году, Евро. Я напомню, кстати, еще важное замечание, о котором хотелось бы сказать, что чемпионат Европы не учитывается. Если раньше голосование считалось по календарному году, то сейчас считается сезон, то есть с июля 2024 года по июль, фактически с учетом клубного чемпионата мира, по июль 2025 будет определяться лучший футболист мира. И вот Хвича Кварацхелия есть в этом списке, как и другие 9 футболистов Пари Сен-Жермен. Если мы посмотрим мнение экспертов, кого считают фаворитом, безусловно, это Усман Дембеле. Почему Дембеле? Ну, потому что, знаете, его впечатляющий спорт в начале этого года, наверное, не мог оставить равнодушным никого, и в том числе в матче с Ливерпулем он был одним из тех, кто повел команду вперед и помог добиться решающего преимущества. Ну и вообще в плей-офф Лиги Чемпионов он хорошо себя проявлял. Я думаю, с этим никто спорить не будет. Что касается других футболистов ПСЖ, можно долго тут оценивать их шансы. Я сейчас покажу всех кандидатов из Пари Сен-Жермен. Я бы здесь особо выделил, наверное, Ашрафа Хакими. Стоит сказать про Фабиана Руиса, Дезире Дуэ, Луиджи Доннарума. Ну, кстати, шансы Доннарумы оценивают примерно так же, как и шансы Кварацхелии. Но я повторюсь, что человеческий фактор голосования никто не отменял, что это не какая-то бездушная машина будет определять, а вот обычные люди, такие как мы с вами. Ну, давайте попробуем разобраться, в чем преимущество Хвича Кварацхелии и в чем его шанс, ну, если не выиграть, то хотя бы войти в топ-10 или перебить лучшее грузинское достижение, попасть в топ-6 лучших футболистов мира. Ну, давайте начнем с статистики Хвича Кварацхелия. Я напомню, что он начинал сезон в итальянском Наполи, и не все там было гладко. Пришел новый тренер Антонио Конте, там и травмы были у Хвичи, и не всегда он попадал в состав начал меняться. Но, тем не менее, давайте отметим, что большое количество матчей Хвичи провел. Наполи провально выступил в сезоне минувшем, остался без Еврокубков, но, тем не менее, свои голы и голевые передачи Хвича набрал, принес очки клубу и стал автором уникального достижения. Помимо того, что, как я уже сказал, Хвича выиграл чемпионат Франции, Кубок Франции и Лигу чемпионов, дошел до финала клубного чемпионата мира, он еще, между прочим, выиграл Кубок. Он, между прочим, еще выиграл и чемпионат Италии. Не знаю, говорят, что медали ему не досталось, потому что по итальянским правилам медали дают только тем, кто есть в заявке команды на момент окончания турнира. Но, тем не менее, это действительно уникальное достижение, которое наверняка говорит в пользу Хвича, потому что фактически человек выиграл все турниры, ну, кроме клубного чемпионата мира, где дошел до финала, повторюсь, в которых он участвовал. И вообще на клубном чемпионате мира Хвича был одним из лучших, особенно на групповом этапе. Ну, потом, наверное, уже усталость сказалась. Но, тем не менее, вот эти победы во всех турнирах – это значимый фактор. Еще один важный фактор, на мой взгляд, это как адаптировался Хвича, потому что, ну, Дембеле начинал сезон в Париже, Витинья тоже начинал сезон в Париже, и Ямаль, вообще все футболисты. Я, конечно, сомневаюсь, что этот фактор будет учитывать голосующие журналисты, тем более из стран, например, африканских, но я бы поставил это в преимущество Хвичи, что он, перейдя по ходу сезона, имея проблемы в своей прошлой команде, стал одним из основных игроков, вписался в основной состав, показал классный футбол, забил в финале Лиги Чемпионов, выиграл фактически все, что мог, и еще даже и со своей старой командой. И я думаю, что вот если брать индивидуальные достижения, то вот это умение вписаться в новый коллектив, безусловное преимущество Хвичи в этой гонке. Ну и все же давайте будем объективны в нашем обзоре, в нашем разборе. Есть и минусы Хвича Кварацхелия, которые понижают его шансы выиграть, ну, если не золотой мяч, то хотя бы попасть в топ-5. Безусловно,
безусловно, это обилие лидеров вообще в этом Пари Сен-Жермен, потому что конкурировать с Хакими, с Дембеле, с Донарума, с Витиньей, это все очень сложно, и мы понимаем, что эти футболисты, они больше на виду, и даже учитывая объективный фактор, что Хвича приходил по ходу сезона, все равно, наверное, о том же Дембеле и Хакими говорят больше. И опять же, обратите внимание на голосование, что там будут и арабские страны, и африканские, и, конечно, они точно будут за своих. Я думаю, что этот человеческий фактор тоже не стоит сбрасывать со счетов. Кстати, несмотря на то, что дважды золотой мяч выиграли футболисты с не самой высокой результативностью, это Лука Модрич в 2018 году, наверное, во многом благодаря финалу чемпионата мира и такому сезону яркому с Реалом. В прошлом году Родри выиграл. Ну, я бы сказал, что тоже, конечно, он был ведущим игроком, там и чемпионат Европы, который он выиграл со сборной Испании. Но результативности не та позиция для высокой результативности. Я думаю, что в этот раз все-таки результативность не будет убрана так на второй план. И то, что у Хвичи не получилось забить много, и в плане ассистов он далеко не в топе, ну, наверное, тоже сыграет свою роль. Если вы посмотрите другие награждения золотого мяча, как правило, выигрывали, конечно, футболисты, забивающие очень много, и дающие немало голевых передач, ну, это Месси, Роналду, и не только они. Но все-таки, конечно, голы, голевые передачи, то, что производит впечатление. Хотя, повторюсь, что не всегда это была вина лично Хвичи, что эта результативность была не такой высокой. Там и не везло ему, и партнеры по команде часто моменты не реализовывали. Но сейчас опять потрясающая гряда Кавказских гор. Не могу вам не показать ее. Друзья, ну вот такие горы и вот такие шансы. Я, наверное, в заключение добавлю, что церемония пройдет 22 сентября в Париже. И, безусловно, Хвича Кварацхелия будет там, и в топ-30 он уже точно будет. Я бы сказал, в топ-20. Есть сомнение, что он сможет пробить достижения грузинского футбола и попасть в шестерку сильнейших. Напомню, что 7-е место это пока самое высокое место. А личный рекорд Хвича это 17-е место в 2023 году. Несмотря на то, что вроде бы не так высоко, но, например, он тогда Лаутаро Мартинеса и Харри Кейна обошел, чем можно вполне порадоваться и восхититься, хотя, наверное, у Хвича уже ранг, его статус значительно выше, потому что, напомню, он и Кейна обыграл, и Мбаппе, и вообще всех, можно сказать, в этом сезоне, только Кол Палмер, начинающая звезда Челси, английского футбола, пока что смогла обыграть команду Хвича. Но я также напоминаю, что 13 августа нас ожидает матч за Суперкубок Европы. Хвича и ПСЖ уже вышли из отпуска, и прямо сейчас они начинают готовиться к этому матчу. Друзья, вот такой разбор. Я надеюсь, что вам было интересно посмотреть не только на меня, но и на горы, и на прекрасную Грузию. Сакартвел из Гаумарджос, как говорится. Я с нетерпением жду времени вместе. Я буду там смотреть финал розыгрыша Суперкубка Европы, где ПСЖ сыграет с Тоттенхэмом. Напомню, этот матч будет в среду. Во вторник, завтра будет еще превью. Ну, а каковы шансы Хвич на получение золотого мяча или топ-5, или топ-10, вы можете обсудить со мной в комментариях. Я обязательно отвечу. Подписывайтесь на канал. Здесь будет очень много еще аналитики, очень много красивой природы. И постараюсь, кстати, вот у ребят из Испании тоже узнать, за кого они будут болеть, верят ли они в Ламина Ямаля, или, может быть, считают, что Фабиан Руис или еще кто-то из ПСЖ стоит награды лучшего футболиста мира. Это Ужба, кстати, кто не знает. Сейчас мы ее пролетаем. Такая небольшая экскурсия. Это как, знаете, вот эти две вершины, это как Месси и Роналду. В мировом футболе долгое время были, а вот здесь вот так, и мы приближаемся к Месси.
что ж, друзья, на этом все. Надеюсь, что вам было интересно. Вот мы вместе, а вы дошли до конца этого видео. Спасибо, что досмотрели до конца. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Впереди новые матчи и новые яркие события в мире грузинского футбола. Нахвам здесь. Three players, my favorite three players for Ballon d'Or. Ballon d'Or, yes, this year. Lamine Yamal, Okay, obviously. Fermín el Segurata, Fermín López el Segurata y Gavi fes mon fill. No, from PSG, nobody. No, pues sí, no. Number 1, Lamine Yamal. Number 2, maybe Kvaratskhelia. Kvaratskhelia. Oh. And 3, Vitinha. Друзья, ну что, теперь точно все. Кварацхелию от испанцев услышал. Это самое главное.